Здравствуйте, дорогие друзья! Хочется сказать, что на нашей литературной карте Круглянщины зажглась еще одна звездочка. В нашей библиотеке мы выпустили сборник стихов о самом главном – Валентины Ивановны Клевжец. И сегодня она пришла к нам в гости. Она расскажет о своем творчестве, когда она начала писать стихи, и прочитает нам самые любимые, которые легли ей на душу, на сердце. Здравствуйте. Меня зовут Валентина Ивановна Клевжец. Я родилась в 1965 году. По зодиаку я Водолей. Родилась в городе Круглое. Обучалась в школе №1. Училась хорошо, скажем так. Любила литературу. Была романтической особой, как меня называли. Но стихами я не увлекалась. Пыталась как-то вот писать, но у меня ничего не выходило. После школы я обучалась в Минске, в торговом колледже. Получала образование в Москве. Это были очень интересные годы моей жизни. Можно сказать, такой отрезок жизни, который никогда не забудется. Ни один москвич не узнал столько, сколько узнали мы за время нашего обучения там. Кроме этого, у меня еще есть высшее образование, Гомельский кооперативный институт. Но я никогда не задумывалась о написании стихов. Возможно, это было потому, что занималась совершенно другими вопросами. Профессия позволяла заниматься другими жизненными делами. И как-то у меня вот не складывалось. Может быть, я и не думала об этом. Говорят, что чтобы писать стихи, надо получать образование. Это неправда, поверьте. Образование – это хорошо, но это неправда. Все приходит как-то по-другому. И те, кто пишут стихи, у них совершенно другое мировоззрение, у них открывается совершенно другой какой-то внутренний поток бессознательного. И вот этот поток заставляет выложить, вынять из себя какие-то совершенно новые чувства, совершенно новые слова, совершенно новые ощущения. И никакое образование здесь, поверьте, не поможет. Я долго не занималась этими делами, но в какой-то момент, возможно, опыт, возможно, годы повлияли на то, что вот со мной сейчас происходит. Как-то случайно, совершенно необдуманно, совершенно не задуманно, скажем так, просто захотелось вот сесть и взять ручку и что-то написать. И я написала на чистовую совершенно полноценный стих, скажем так. Насколько он был грамотный, насколько он был правильный, я не знаю. Я просто выложила то, что я чувствую. И не больше того. Ну и после этого я постепенно начала писать. И мне это настолько теперь увлекательно и интересно. Разные области жизни, разные слова, разные метафоры, разные ощущения получаешь. Очень интересно. Я не могу вам объяснить, что это такое. Это надо быть просто человеком с другой планеты, скажем так. Я не поэт. Многие говорили, как ты пишешь? Не знаю как, скажу вам прямо. И вот в связи с этим, в ответ на вопросы, я просто написала стихотворение. И я его сейчас прочитаю.
Я не поэт, я не Есенин, не Цветаев, не Окуджава я и не Высоцкий. Но как-то вдруг, спонтанно и нечаянно, мне захотелось рифмовать слова и строчки. Я не имею литераторских талантов, не получала я диплом журналиста. Но так мне близок мир поэтов, музыкантов, писателей, художников, артистов. Я вижу в каждом слове тайный смысл. Я понимаю то, что непонятно. Хотела бы в стихи слагать я мысли, писать как Нацев, Мандельштам, Ахматов. Мне не постичь ни славы, ни таланта, таких великих мастеров стиха и слова. Творение их, как россыпь бриллиантов, как звезды неземного небосклона. Они как свет других миров, созвездий. Они и есть другие измерения, и на Земле они случайны, без сомнений. Их свет есть путь над этой черной бездной. Я не поэт, мне не сравниться с мастерами, как далеки они от бренной жизни, но я дышу и чувствую стихами, их красотой метафор, мудрых мыслей. Они летают над моей головою, я их вдыхаю, я смотрю на мир стихами. Они, как птицы ранней весной, сбиваются в одну большую стаю. Ты только руку протяни, они в ладошки, чирикают, как соловьи поют, щебечут. Ты в сердце распахни для них окошко. Они так благодарны этой встрече. Я не поэт. Я не мечтала быть поэтом. Слова, как птицы, в вальсе закружили, проснулись, встрепенулись вдруг, ожили. Взмахнув крылами, в синее небо взмыли. Пускай летают и кружат по свету. Самое первое стихотворение, которое мне пришло, просто вот в один момент я села его и записала. Оно было таким: «Жизни мост». Мы с радостью приходим в этот мир, и верим мы, что рождены для счастья, что солнце светит только нам одним, и что судьба лишь только в нашей власти. Мы верим в свои силы и мечту, и думаем, что в мире все так просто, спешить по жизни шаткому мосту, легко перемахнув через подмостки. И думаем, что это прочный мост, что он надежен и идем без страха. Подняв глаза, мы смотрим в небо звезд, где мир непостижимого размаха. И эти звезды завораживают нас, вселяют силу, веру и надежду. Мы верим, что придет наш звездный час, что мы растем, и нас Господь поддержит. И под ноги себе не смотрим мы, не зная ни опасности, ни страха, а жизни мост качает все сильнее, усиливая глубину размаха. И зыбкий мост шатает на ветру, дорогу нашей жизни заметает, и годы прибавляют седину, ни вера, ни надежда не спасает. Уходит молодость, а с нею и мечты. Уходит зрелость, старость подступает. Мы рождены для счастья, думает ты. И где оно? Увы, никто не знает. Ну вот такое стихотворение, оно было первым. После этого были разные о любви, о жизни, философские. Вот я хотела бы еще одно вот такое прочитать стихотворение. Возможно, я не скажу, что я пишу стихи. Я хочу сказать, что я выражаю себя с помощью слова. Это даже не стихи. И мне вот хотелось бы, может быть, это и не каждый поймет, но мне хотелось бы вот прочитать такое, допустим, стихотворение. Какая тонкая граница лежит между добром и злом. Жизнь – это словно поле битвы, где каждый шаг ступай с молитвой и благодарностью наполни прошедший день, спокойный сон.
Ты как солдат на поле боя по полю минному идешь, где друг, где враг, где правда, ложь. И рвутся мины пред тобою, и дым стоит над головой. И слышен шепот за спиной. Добра ли, зла, не разберешь. А ветер треплет полы платья, все обветшало на износ. Добро и зло, как мне узнать вас? Меняете вы маски в раз. И даже участи распятия не избежал и сам Христос. Хочу прочитать вам одно стихотворение, называется «Одинокая березка». О любви, не о любви. Ну, поймете сами. Одинокую березку на краю крутого склона среди золота колосьев заприметил клен зеленый. Любовался издалека неприметную красою, грезил он березкой тонкой, ее нежную листвою. Аромат вдыхал медовый, слушал шелест серебристый, голосок ее бедовый ручейком струился чистым. Клен вздыхал, не спал ночами, сердце не дает покоя. Все березка пред очами, золотистую косой. Горевал он, думал, обратился к ветру в поле. Полюбил ее безумно, не мила мне больше воля. Помоги мне, друг сердечный, прошепчи мое ей имя. Благодарен буду вечно я теперь тебе отныне. Ветерок шепнул на ушко: не волнуйся, не печалься. Передам твоей подружке, где горюет ее счастье. Улетел, да и остался, позабыв исполнить слово. Видел клен, как обнимался он с березкой Казанова. Как ласкался, целовал ее кудри золотые и шептал о любви ей, о любви ей. Зашептал он в ту весну далекую, и рябину, и сосну, и березку одинокую. Много лет с тех пор ушло, убежала вдали дальние. Юность снегом замело, но любовь живет, печальная. Наклонившись над рекою, спит усталая береза. Только в сердце нет покоя, на ветвях застыли слезы. Посидевший клен вдали, позабывший все на свете, что-то шепчет о любви. Не погас огонь в крови, только ей милее ветер. Есть еще одно стихотворение, связано с душой. Давайте мы поговорим об этом. Жизнь человеческая, суета-сует. Работа, дом, детишки, дом, работа. Безумная вся эта круговерть, как гонка, под названием забота. Одно и то же, каждый день, из года в год. Бегут минуты, как по расписанию, и не заметишь, как и жизнь пройдет, и не узнаешь смысла мироздания. Погрязнув в хлопотах житейских и делах, где что купить, квартиру обустроить, все бегал, чистил, как хозяйская метла. А храм души не успел построить. Построил дом, ребеночка родил. Трудился, заработал, все устроил. Детишек вырастил, деревья посадил. А храма для души и не построил. Но время пролетит, и час пробьет сдавать экзамен, подводить итоги. И что возьмешь ты в этот мир иной, когда окажешься у жизни за порогом? Все, что земное, нам не взять с собой. Все тленно. Деньги, красота и слава. А в новом мире Бог, душа, любовь. А вот душе ты не построил храм. Все, что земное, остается здесь. Закон суров, и не бывать иному. Ты сделал все для тела, жалкий смерть. А вот душа останется без дома. И в нищем рубище, как голая мишень, она идет к небесному чертогу. Не время ли подумать душе и о дороге, что приводит к Богу? Вне времени, вне пространства, в каком-то ином измерении.
Блуждает мое сознание на поисках вдохновения, на поисках эфемерного, того, что рукой не потрогать, на поисках многих вселенных в себе, где есть след от Бога. За гранью земного сознания, в глубинах энергии духа, за чертой мироздания, где нету ни света, ни звука, за темными далями, за светлыми высями. У воина духа сознание творит лишь намерением мысли, а мир — лишь энергия звука, энергия запаха, цвета. В ней нет ни преград, ни разлуки. Он дышит бездонностью света. Он есть лишь энергия чувства, энергия слова, движения. Владеть ею — это искусство, ведь бьет она на поражение, рождая энергию боли, страдания, злости и страха, энергию темного поля, энергию минуса, мрака. Но я за энергию взгляда, любви, притяжения, света. У воина духа сознание познать все, прочувствовав это. О чем же, душа, ты печалишься? Какие ты ищешь смыслы? Нет в мире ни смерти, ни старости. Есть дух и энергия мысли. На дне желудка темноты тысячелетий, в начале эры жизненного круга, две точки пустоты случайно встретились и полюбили неожиданно друг друга. Их ауры в глубине ночного мрака, в бездонной темноте пустого мира светились, забывая чувство страха, купаясь в магнетическом эфире, переплетаясь тонкими лучами, метая искры красоты и восхищения, две точки пустоты в любви случайной познали смысл высокого общения. Ни форма глаз и ни фигуры призма. Их притянула частота вибраций. Тончайшие аккорды магнетизма их душ сливались в глубине прострации, рождая свет бездонного сияния на черном полотне вселенской ночи. Апофеоз любовного слияния был так прекрасен, чист и непорочен, но завертелось колесо взрывных событий. На свет любви из чрева мироздания, метая молнии мечов кровопролитий, ворвались в бездну электронное создание. Частицы, атомы, протоны, электроны кружились в танце в поисках партнеров. Их пылкие романы были скорыми, заканчиваясь взрывами и войнами. Зашевелилась тьма, проснулась бездна. Пришло в движение незримое создание. Исчезло равновесие небесное и дышит порохом безумства мироздания. И той любви прекрасные мечты, не зная сострадания порыва, закончились большим вселенским взрывом. Разведены мосты двух точек пустоты. И новым светом озарился мир, рождая небо, звезды, сушу, море. Но в памяти вселенского эфира осталась нежная, печальная love story. Люблю тебя очень, люблю тебя нежно, люблю без ответа, люблю без надежды. Тону в этом взгляде таком одиноком, где боль пустоты непосильных уроков. Люблю тебя очень, до боли, до дрожи. Ты словно наркотик проходишь под кожей, по венам, по сердцу, по нервам, по жилам. Тону в беспредельности праведно лживой. Люблю тебя, слышишь? Люблю беззаветно. Молчи, не спеши. Мне не надо ответа. Не надо ни слов, ни поступков, ни взглядов. Я просто люблю. Это все, что мне надо. Я просто люблю эти губы и руки, как будто и нет в этом мире разлуки. Я просто люблю эти волосы, душу. Твой мир тишины я не смею нарушить. Люблю тебя очень, смиренно, послушно. Ты только молчи, не спеши все разрушить. Моя фантазия. Я мир хочу нарисовать, где есть любовь, где есть мечты, фантазии и звезды. Но кисть рисует боль,
сплошную боль. И серый фон, холодный и промозглый. И эта серость разъедает полотно и свет, который еле виден в дымке. Но я стираю серость вновь и вновь и наполняю нежностью картинку. Я вижу свет в тоннеле, далеко. В том мире, где всегда тепло и ясно, и кисть взлетает плавно и легко, и на картине оживает сказка. Смешались краски на палитре, как букет, мазки прозрачный, живописный, эфемерный. И вспыхнул в глубине неясный свет, и первозданный аромат заполнил нервы, и расцвела душа на полотне, раскрылась, как цветок весной ранней. Я видела все это в детском сне, и я рисую этот мир фантазий странных. И я рисую этот мир из года в год, тот мир, где не было и нет ни капли грязи, тот мир, где счастьем дышит и поет. Такая нежная, безумная фантазия. Когда я была маленькая, мы жили в частном доме. И в окно я видела рябину. Такая красивая рябинка стояла. И я ее постоянно пыталась нарисовать через окно. Зимой я ее видела, летом. И вот я нарисовала ее сейчас в стихах. Послушайте. Ветка красной рябины постучала в окно. Рисовала картину, помню, в детстве давно. Тонкостволое деревце за окном во дворе, словно юная девица расцвело на заре. Красных ягод рубины утопали в листве. Как такую картину передать на листе? Как найти эти краски, все оттенки и тон? Как в рябине прекрасной обозначить объем? А рябина красавица вся в румянце горит, в скромном ситцевом платьице цвет камней малахит. Ветки тонкие гнутся с ветром в такт, в унисон. В небо смотрят, как в блюдце. Разве это не сон? Я смешала все краски, развела акварель. Ты, рябинка, как сказка. Жаль, не я, Рафаэль. О, вы мои прекрасные надежды, как кружева у юных дев, как тонкая вуаль метели снежной, вечерней песни сладостный напев. Вы, те, что томно душу окрыляли, будили страсть любви, порывы чувств. Вы, те, что сердцем девичьим играли, кружили голову, безудержно летали, не зная горизонтов своих буйств. О, вы, мои прекрасные надежды, той юности, растаявшей вдали, той безусловной чувственной любви, давно утратившей свой облик прежде. Вы, те, что стали грустной мечтой, что улетели сказочной птицей. Вы, те, что заставляли сердце биться, ночами долгими печалями томиться, не ведая забвения и покоя. Потоки жизни вы растаяли, как снег, прекрасный белый снег, снежинка нежная. О, вы, такие светлые надежды, исчезли, растворившись без надежды.